Так он и занимался, зарабатывая на жизнь, перевозя дрова. Дед Маза и Зайчик. Через реку, блядь. Дед Маза и Зайчик. Уключено. Ой, заготовка. Ой, меня дрова придавило. Ой. Меня поснимите, Да пошла. Меня дрова придавило. Ой. Так, везем дрова на остров для начала. Ой. Так, что-то уже темнеет. Наверное, ночью. Бля, меня муравей бас. Меня команда закупает. Ай-яй-яй. Вот лодка выдержит 2 человек. Стопку дров. Стопку вот. С нашего места плывем на остров.